задержана полиции. приговорили к реальным срокам. И сегодня стало известно, что капитан сборной Германии Бастиан Швайнштайгер заявил о завершении своей карьеры. Сообщение об этом футболист разместил на своих страницах в соцсетях. Он начал играть за национальную команду в 2004-м. Сыграл в общей сложности 120 матчей. Забил 24 гола. Решение Швайнштайгера для многих стало сюрпризом. и ничто не предвещало, что он вместо этого сам решит покинуть сборную. О причинах ухода спортсмен не сообщил, написал только, что продолжает считать национальную команду семьей и надеется, что будет и впредь поддерживать с ней связь. Ну и продолжение футбольной темы. В субботу в России стартуют первые матчи нового сезона. О а финансировании нашей сборной и клубов после Евро-2016 говорили много.